Шумихина тоже весовая категория. 49-14 лет. Уход в сет рывковым хватом. Вес штанги 60 килограмм. Давай. Получится. По одному разу. Молодец. Встаем аккуратненько. Все, молодец. Здорово. Ой, ты так даже и 65 можешь. Рискни. Поставь, рискни. И все, и закончишь. Хорошо? Попробуем. Вот и все. Видишь, как ты? Ты должен рвать на большие веса. Вот что ты в себе вот